Здравствуйте. Так. Здравствуйте. Так. Да, очень приятно, что у нас да. коллеги. Присаживайтесь. Присаживайтесь. Вагонисты, Советы социальной ряжеской. Спокойно. Да Весь, наверное, Весь веще. Веще. я бы без спокойно. Не, не, сиди, давай, давай. Давайте, давайте ББ, Слышный, Рад, а, Непосредственно. Не, да, участник не данного заседания. А. Голова громадской организации громадский сектор Яснянских Анатолий Анатольевич. Это плохо. Просто ну, видно из процесса, но ну, данном случае я еще раз. Голова громадской организации громадский сектор. Голова громадский сектор. Дарья Анатолий Анатолий Анатольевич. Мы с вами общались во время круглого заседания Нарады по теме коммунального промвода. А, да, я помню лицо. Да, Если Дмитрий Маринин поручился, я вас увижу, спросить, будет ли вы принимать участие в рабочей группе. Ну, это потом. Да, то потом. Это мешканцы, которые тоже так же писали заяву, наверное, я я Я депутат. Я депутат. Если так, шановный Евгений, да да, я вам подаю э, звездные письмо Мы подготовили. Да. Э, будь ласка, <связывающие> мы не на купе потребуем удовлетворить про принятие, а устал он э, доповеду. Значит, э, если вы помните, там было к вам зверни направлено на э, это на, это на, это в Московскую государственную администрацию, способно будем э, на другие высокого, высокого тиску. ДУ-100, и в было отвечено письмо, было от августа 2016 года, где вы отметили, что действительно такое есть будильничество, действительно есть труба высокого тиску и действительно... Помню этот случай. на трубеж, на, трубеж э, этот самый. Да, я да, вам да. обращаю внимание, позвольте прочитать это письмо, да. которое мы вам анализуем. Оно это, содержит элементы цинизма, но, поверьте, это требует так обстоятельств. Як стало відомо, з листа Харківської обласної державної адміністрації 2016 року номер базового перевірки було встановлено, що по території земельної ділянки за адресою вулиця 1 травня 35А в селищі Побаї Харківського району Харківської області пролягає транзитний газопровід особовісту до Устом. Також охоронювані зони розташована на пороховоці Галяне будівля, що теперішні вимогам безпеки експлуатації систем газопостачання власникам цієї будівлі. Є граждан радян пабрису Людмила Васильівна. Ресурсив номер в лікової карти, пункту газеті даних, которые имеються в її ідеї. На даний час за заказаною адресою. Мається самочільне будівництво, вигляді відбудованих капітальних парус, де відрізняються від зазначених від по технічному паспорті на громадських губинах, проговорні бальдио і так далі. Дитом чесночного доставка, підписом Шахненко, Ирина Тремяча, то есть ваша підписка. Питание на закон о будівництві охоронной зоны Газагин Мусокотинска до Русского находится под особистым контролем Шахненко ЕД. А власнику будівництва было дано припис на заборону ведения робіт. Да, зазначено, что будивельно-монтажные работы на объекте такой указанной адрес не ведутся. И час ведения робіт, не ведения робіт, в кавычках, на а, указомыливание та указомыливание было не сбудовано. Это мы докладываем, что после того, как вы взяли под контроль, было сделано. Не збудована твердопалубна катерина на трудовосокого тиску, выведена новый периметр будильника. Дополнительно поясню, что категорически запрещается не только на да, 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 а на катерину, катерину вообще на трубе высокого тиску. Катерина, катерина, трубочка. Так вот, за частное на Был б... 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 Сейчас, сейчас расскажу. был? Я вам б... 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 скажу по-человечески, клали они на вас. Ні, ну так так я просто інформацію просто це. Я б на вашому місці було ні. Під час наведення робіт там на кому забили було не збудовано два запал на катерів, виведено новий периметр будівлі. По морозу, а тут у мене ще є на нього. Також за час наведення робіт, супереч перед вимагами голови 4 кодексу два зараз систем, Затверджено у національної комісії, що дійсно державне регулювання освітлення енергетики послуг. зарегистрированы, и так далее. Было сфальсифицировано документацию землю устроить. Они внесены на выпоевание геодезичного плана в масштабе 2000. Распошивание охоронивания зоны. Вот если с чем под вашим особым контролем, законный объект был переключен. Они сфальсифицировали объект. Они... Они, они спрятали трубу. Они не сверху. А на территории района у вас творится Безлад. Безла. Значит, Бабая этого мороза разорвут. Так ему передайте. Я четко написал, что беру под личный контроль, и сделали припись и все остальное полностью, уже прекратили строительство на, газовом, на, это на, на магистральной газовой трубе. А там не то, что не пристановили, продолжают и так далее. Вот лично сейчас, пожалуйста, разберитесь и мне доложите до обеда. Пожалуйста. Бабаи. А морозу скажите, что я его разорву нахрен. Позвольте, я продолжу, потом расскажу, что мы добиваемся от Да. Внутри. Таким чином, час вашего целистого контроля путевницу на трики выросло, чем на тирки створило порушение охорони а на зону газогинов за год до исходоустов. А это механичного вплыву на газогин, по разведню в охороненой зоне, то есть кательного, дождала электричный вплыв. Они законно подключили до обленерго. У нас была комиссия буквально позавчера обленерго. Они по нашему заявлению зареагировали в на комиссию. На комиссии они нам отчитались, показали документы, которые эти забудовники предоставили для обленерго, для подключения до раньше. Мы написали до Блэнерго, что там ситуация аварийная, может ну, в смысле авария быть, и им нужно тщательно разобраться. Они говорят, мы не имеем права отмолвать, я все документы отвечаю. А должны... там документов всех. Ну, а нету, ну, там, ну, есть, там, же есть документы. что, есть разрешение не декларации не на, на, на нет. там вопрос, нет, там вопрос целый скажем так, я так думаю. Самое вопиющее место Значит, в этом адрес, еще раз. Ловить. больше, 1 травня 35А. 35 -а. Значит, все службы сейчас полностью, э -э -э, запиши, улица. Это место расположения этой котельни? Да, есть, да. Там, мы не понимаем, она не нет. просто рядом с охорониванной зоной. Она прямо на трубе все это построили. Почарка mm -hmm. вот вот вот. стоит. И, и, стоит. и, значит, и школа тричасовое да, да, кафе. Прямо сейчас значит, облэнерго дать по этому адресу. Там уже тречную просадку по трубе налога. Да, на ожидании жесткое. Чтобы полностью а, все подключали. Там, все подключали, всю электроэнергию. И оба кто у нас? Это Трансгазовская труба. А чья? У был газ. газа? Да. А не был газа. Сейчас значит, труба. Есть и ваши люди? Ивидимся, возводите я могу сказать, потому что письменно не указано. Значит, смотрите, я буду говорить прямым текстом и прошу вас оценить мою честность. Я подозреваю, что молчание и бездействие газопоставляет газотранспортной организации, которая на балансе находится, чего-то стоит. Потому что они активно отказываются мониторить данную хороненную зону. И они активно отказываются признавать, что там вообще есть труба. Говорят, а мы не знаем. Мы ничего не знаем и знать не хотим. Так выйдите, же... посмотрите, а мы не хотим выезжать. Там новый руководитель сейчас ровно... Американское, да, отделение. Да нет, я сейчас новый руководитель у а, да. у нас 4 недели только. Сейчас ему поручу. Ну, он он под... Вот посмотрите, как они отвечают на то письмо, ну, которое было адресовано mm. на базе того, что установлено под вашей проверкой, это УСТО. Они говорят, там нет никакого газогидра. Чего стоит это? Добрый день. Значит, я сейчас на личном приеме. Там у нас значит, поселок Бабаи, так называемый, запомните сейчас, пожалуйста, это я даю просьбу свою, чтобы сейчас срочно разобраться, что прямо на вашей трубе ДУ-100 по улице 1 мая в селище в селище Бабаи значит, находится с, э, незаконное строительство. И ваши товарищи, э, главный инженер Моторя, Моторя, это у нас... А, это, это у Трансгаз. Там нет магистрали. Значит, э, ваша труба там находится, значит, на, э, на это, это, э, так, улице 1 Мая, в поселке Бабаи. Пометьте себе, пожалуйста. Это был мороза. Это Мороз за... это... за... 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 запрашивает. Есть магистраль? да, да, возьмите под контроль, это значит срочно приостановить и так далее, значит там буквально оградить эту зону и значит я сейчас даю там команду и ГАСКУ и главе администрации, чтобы все там приостановить. Прямо на трубе на да, собаки мороза, Все, спасибо, возьмите под контроль. Раз, раз слышите. Нет. Смотри, Смотри дополнительно информирую. Вас. Это трансгаз. Действительно, И, их коммуникация. Это, да, это тот ответ, который дали э, по запросу О, мороза. Мы послушайте продавь, меня. Сраб... У нас есть разная организация. Да. Это опуль, трансгаз, да. это транспортировочная организация. А эта труба находится на балансе облгаза. Это совсем другая организация, не связанная с этой. Вот только что хорошо, я хорошо. дал сейчас указание генеральному директору Харькова облгаза, Новицкому, новому человеку. Он сказал, что да, я мне буквально вчера тоже зашло какое-то письмо, я этот адрес знаю, и они сейчас там все приостановят по линии, они хозяева этой трубы, вот с кем я разговаривал, эти не хозяева. Они дело в том, что нет. в сентябре месяце находится дело в суде Харьковского района, где люди подали вопрос подняли вопрос о безопасности граждан. Сейчас дело направлено на экспертизу, и эксперты должны ответить на вопрос, какая ближайшая газовая труба в данном строении и нарушены ли нормы указательных пунктов. Нет, ну вы говорите, что прямо на трубе. Надо Надо, рубиться, вообще, туда, туда, на трубе. Вообще, зачем нам экспертизы? На трубе. Давайте не а усложнять ситуацию. Значит, давайте не усложнять ситуацию. Значит, мы письмо написали вам, все. по сути дела мы здесь все изложили. Значит, Обращаю в... внимание на циничный э, тон письма, почему, могу объяснить. Я хотел, ничего, чтобы мы зацепили ваше самолюбие. Ничего Под... страшного. с уважением к вашему посту, я считаю, никому не позволено игнорировать ваши... Вы видели, как я разорвал завод я хочу посмотреть, как вы дальше будете да. разговаривать по результатам. Значит, поручение, еще да, раз, вы проверите по своей линии, все. Адрес да, известно? Да, При, да, припис да, был сделан по вашей инициативе, по-моему, занимался форсером. Да. Отключаем. да. да. Отключаем. Значит, вы сегодня... А вы значит, нам, давайте выйдем на место, в сайте, в сайте. Да, а Вы есть объявили, да. вы тут, тоже, если да, я сейчас буду на, на места выезжать, но Бавария. Там котельная вообще, Евгений. У меня есть подчиненные, которые вот директора департаментов, которые четко все сейчас выполняют. Михаил Самылович, выехать на место. Адрес Бабаи 1 мая 35. Алло, а. Александр, а. Александр а. добрый день. Значит, еще раз определиться, значит, вас встретит, встретит сельский голова. Посмотреть все документы. Алло. Здравствуйте. Что-то вы меня расстраиваете, Александр Васильевич. Что приходите с просьбами и так далее. Мы помогаем поселку. Я так понимаю, что вы вообще, так сказать, мой авторитет вам не важен, понимаете? Там было четко сказано 1 мая 35, все остановить. На газовой трубе что находится? 35А. Сейчас же там все остановить полностью. Туда сейчас выезжает комиссия газко и все остальные. Вот давайте, значит, пожалуйста, чтобы там сейчас пока никаких действий не велось. Они хотят там магазин сделать, чтобы люди там вообще находились. Магазин с вертикальным... А там стройка идет на газовой трубе. Он, он видел эксплуатацию. Он закрыл уже стройку. Вот пока он достраивал. Пока... Это Шахненко Евгений Демьянович. Да. На Педсовете. Все, давайте, разбирайтесь. На. Даже статья вышла произведения, говорит, магазина с вертикальным взлетом. Значит, проверить полностью всю, всю законодательную часть этого объекта, значит, приглашайте газ на контроле мне во вторник, Михаил Санголович, вы по, по своей части все доложите по строительному законодательству. Mm -hmm. Алексей Александрович, вы, пожалуйста, мне во вторник доложите всю ситуацию по облэнерго, по как они получили разрешение все облэнерго, расследуйте. У меня сегодня будет Яворский э, в три часа. Значит, я ему четко этот адрес скажу, это был генеральный директор, он у меня все не будет, напомнит мне Наталья. Я ему этот адрес скажу, все приостановить, отключить, отрубить до решения законодательного вопроса. Или сносить, или если это, ну то есть пусть по закону разбирается. Я хочу еще мере попросить вас. Значит, смотрите, у нас в Харьковском районе сейчас дело делом для проведения экспертизы, вообще там дело идет. И у нас залучена газ якости третьего особы на стороне, на боку позвоночника. То есть на нашей стороне. Uh -huh. У меня к вам польза. Когда будете общаться с газком, попросите, чтобы они тщательнее были на стороне uh -huh. подзывача. Потому что э, э, мы против самочинного будильника с нарушением техники безопасности. Хорошо. У вас в э, же нету своего подразделения и в районе ничего да? То есть это все компетенция танкова? Mm -hmm. Да. Сейчас, все. Вы после, после приема контроль. на контроль переговорите с, с директором департамента ГАСКО. Еще раз скажите, что мы на стороне людей. Чітко, прихозі, пожалуйста. пожалуйста. Я хочу ще таке питання. Я депутатом. Там, да, да. Я буваю на сесіях. У мене дуже багато інформації є. У нас гроші виділяються, на дороги. Виділялися гроші. Я попривозилася, ну, просто я не буду вас затримувати. Значить, виділяються гроші на дороги, крадуться, в мене докази є, в мене є. вся, вся документация. У меня есть это, значит, на школу, на школу выделяется, на Дом культуры. Была на днях комиссия из Киева. Значить, тече криша на тому на домі культури. Я підняла бумаги, коли ми виділяли гроші, які гроші виділялися, де ж ті гроші пішли, якщо криша тече. Як мені комісію, щоб від вас дали мені комісію? Я особисто, я особисто буду з комісією працювати і показувати, усе показувати буду. Що робиться давайте. там? Ви... Значит, вы сейчас обязательно пишите на мое заявление, на, на мое имя жалоб. Э, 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 <рапивание> да. Буквально кратенько. Mm -hmm. Что я расписываю это все на Сергея Владимировича Мадысюка. Он будет контактировать с вами по дорогам конкретно. По конкретно. І я розпишу на главу Харківської районної адміністрації раїну порядку нормальний чоловік Юрій Іванович. Все одно защищає. Я була в нього. Нічого, я з ним переговорю по-другому. І значить, щоб ми заздали в районі создали таку комісію. З ким ви будете контактирувати Оце Дивіться за год і раїна, і прокуратура, і суди. Оце за год. Я вам привезла показать Депутатские звернения, вид, все вот это все. Начинаем с э, звернення на меня, и я четко это возьму под контроль. Хорошо, так, а спасибо. Так, да, мы, да, мы до конца недели в телефонном режиме. Я вам сообщу, мне во вторник доложат, а до конца недели в телефонном режиме запишу. Из земли? Что, что мы поступим по рабочей группе? может быть, как отдельно надо переговорить. Это отдельно надо переговорить. А можете скоординировать? Да. Да. Ну, только с Ревозом Тогда у меня к вам просьба еще раз. Помните про этот момент, пожалуйста, потому что там у нас было ходатайство, чтобы у вас залучили до всей рабочей группы, и это было, было сложно с результатами на Да. Там у вас зал было залучено. Хорошо, хорошо. ну, наверное, скорее всего, не меня, а, а директор департамента. Да да, департамент, да, да, департамент, да, директор да, департамента, да, это Сергей Ильич, возьмите тоже под контроль. Тогда, если не будете возражать, я с вами свяжусь. Да, хорошо. Телефон есть? Есть. Я знаю, да, да, да. Скажите, все. а когда, а когда будет комиссия Когда вы приедете? У, да. да. у нас просто все документы есть. Мы уже заехали из Киев до премьера Кисиона. И у нас есть все документы. Дайте даты, свой телефончик. То, что они могут выездо, давать. Но выездо, у нас выездо. уже есть все ну, проведенные документы. То, место. А для жителей, представитель да, департамента и да, представитель, да, да, представитель да, архитектора да, района да, и ГАЗ. Архитектор района. Да, за который, наверное, все за него отвечает, не вы, за, это за, за это за все хозяйство. Да? Без него это ничего да, не будет. Да, архитектор района да, некий Ниакина да, Фомиду Гриншмедова. У нас да, есть да, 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 да. Троценкова да, и да. Шава. Ну, за это не зря. Запишите, да, запишите, да, на, да. В, да, возьмите, Павел Михайлович, вы запишите, вы же будете комиссию послать. Мы там, да. кстати, в да, этом письме, мы в этом письме просим. Вот от вас, вот кем снялся. Ну-ка, давай, за мной документы.

Давайте я свою вам беру Это же ЖКХ, дороги, дороги и Благодарю вас. Спасибо. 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 Сын два года в АТО, а мать ходит по этих бюрократических кругах. Ну, что а, ну, а Нина Ивановна. Правильно я написал. Оковита. А? Оковита, оковита, а? а? да. Спасибо. Водка оковита. Да, даю вам телефон. Поставишь кого-то. Ноль девяносто девять, шестьсот сорок два, двадцать семьдесят четыре. Спасибо, Всё, до свидания. Вибачте нас, якщо ж. Смотрите, что... в конце дня, в понедельник, я вам в любом случае Или позвонить с газкой человек, который будет.